Я думаю, давайте начинать, потому что следующая презентация будет через полчаса. So, let me introduce myself. I'm Christophe Roy from Exalead brand in Dassault Systèmes, and I'm in charge of analytics portfolio. Меня зовут Кристоф Руа. Я представляю подразделение Exalead компании Dassault Systèmes и отвечаю за портфель наших аналитических приложений. And the purpose of this presentation is for you to understand the power of analytics within the platform. И хочу рассказать вам о той силе, которую имеет аналитика в нашей платформе, в нашей компании. So first, we like to present the platform and say that it contains three engines. It's like a powerful machine with three engines, one for data science, one for science, design and simulation, okay, CATIA, Simulia, and one for collaboration. Когда мы говорим о нашей системе, то подразумеваем ее как большой мощный автомобиль, состоящий из трех движущих сил. Первое – это прикладная математика, большие массивы данных. Следующий двигатель – это наука как таковая, то есть моделирование. И третий момент – это совместное использование или коллаборация. And here we show an example of an application, analytic application embedded into CATIA that will allow to calculate the cost of the product. Давайте посмотрим на конкретном примере, как можно использовать программу CATIA в данном случае для расчета стоимостных характеристик, допустим, этого элемента. And it's a good example to show how we integrate those three engines and that we can measure the power of the platform by a very advanced equation, of course, that will help you to measure your return on investment. Таким образом, мы видим, как работают все три составляющие этой платформы, все три двигателя ее. И ее эффективность деятельности можно посчитать по очень сложной, в кавычках, формуле, которая приведена справа. То есть моделирование плюс большие массивы данных, помноженные на совместную работу. Таким образом можно измерить ее эффективность. And only Exalead technology can manage cost calculation or weight calculation, those important KPIs for designers, with fully integrated to the design environment. Эта система полностью встроена в среду художественного проектирования и конструирования, то есть дизайна, и только с ее помощью Exalead можно посчитать и стоимостные характеристики, и прочностные, и весовые параметры изделия. Compare configuration, instant calculation over the product structure. Сравнить разные расчеты, посчитать произвести мгновенные расчеты положения этого изделия в пространстве. И такие комплексные вещи делать. Comparison with navigation, for example. In the past, Google Map, you just enter your destination, it finds the best path for reach your destination. Как карты в вашем телефоне. Вы несколько лет назад вводили точку А, точку Б, он давал вам оптимальный маршрут. But now, with analytics integrated in the platform, it's real-time information, contextualization and aggregation of external information to improve decision-making process and be able to do what-if scenario. Но сейчас процесс принятия решений становится гораздо сложнее, в хорошем смысле. То есть он опирается на аналитику, агрегирование данных, различные форматы, происходящие в реальном времени. И таким образом это не просто маршрут, а учет множества сложных моментов. So you know the platform, you know the 3D dashboard, okay?
3D dashboard is made of different tabs. Inside tabs you have widgets, okay? Вы знаете нашу информационную интерактивную среду, вы знаете наше информационное табло, которое здесь приведено трехмерное. На нем высвечиваются различные режимы работы и различная информация. And those widgets will help the user to create a personalized environment, what we call a cockpit, like a cockpit in a plane. Все это позволяет пользователю получить адаптированную информацию именно по его запросу. Мы называем это еще кабиной пилота, то есть доской информации, которая есть у летчиков. Where you have solution for collaboration, authoring, knowledge, analytics is part of it also. Это приборная панель, которая состоит из различных отсеков по совместной работе, по адаптации той или иной модели, по экспертным знаниям и по аналитической базе. And what is important here is interoperability. Information can be contextualized to refine the overall content, and then you can exchange information between analytics and authoring and collaboration. Interoperability. Что здесь положительно, это то, что система взаимозаменяема. Имеется в виду, что те данные, которые есть в том или ином блоке, они мигрируют из одного параметра в другой, и таким образом все получается взаимосвязанным, все работает на одной платформе. This is very important slide because here we explain the value of analytics in the innovation process. Это важный слайд. Почему? Потому что здесь объясняется польза аналитического процесса вот на сегодняшний день. First layer, understand what happened. Only by connecting the PLM environment made of product structures, complex graph, you will be able to surface the knowledge. Первый слой, что произошло? Таким образом, мы берем весь массив информации, который у нас есть, обрабатываем его, и он позволяет нам получить облако точек, то есть вот такую поверхностную структуру. And unlike ERP system or CRM, we are talking here about status, about semantics. We are not talking about just figures, about how much to sell in a given country or what is the stock. It's completely different nature of data. И в зависимости от того, вот есть система управления предприятием, но мы имеем в виду совсем другой, то есть не те сухие цифры, которые за ними скрываются, а именно ту семантику, те связующие элементы, которые управляют их работой. So doing this with Excel is not good, very complex and not the right tool. And even traditional business intelligence is not able to manage PLM data. И вот такие большие массивы данных, позволяющие управлять жизненным циклом, изделия сейчас в формате Excel уже не подходят, потому что документы в Excel получаются очень сложными, громоздкими, поэтому требуется что-то новое. Then, second layer, why did it happen? How to investigate and understand the root cause? Второй вопрос, почему это произошло? Мы пытаемся дойти до сути и найти первопричину произошедшего. First, by context information with the product. Сначала информация анализируется в контексте конкретного продукта. And also have the tools to provide self-service analysis. I will give example later. У нас есть функция самообслуживания в плане аналитики. Я вам попозже объясню, что это такое. And when you share the situation, you don't need any more PowerPoint. This is why I said we kill PowerPoint also, because everything is in the dashboard. Ну и здесь нам не понадобится, допустим, программа PowerPoint, потому что все, что нам требуется, есть на нашей приборной панели. And the third layer is how to improve. Once we identify the issues, how to improve. Ну и третий вопрос. Как
когда мы выяснили все причины и моменты, как улучшить ситуацию, как сделать завтра лучше, чем сегодня. Because analytics is integrated in the platform, you just have to drag and drop information from analytic to collaboration or to authoring. Так как вся информация уже есть в системе, ее достаточно перетянуть в то или иное окно, например, в окно совместной работы, в окно адаптации, и уже все данные будут мигрировать автоматически. So no need for emails. So thanks to Analytic, we guarantee full digital continuity. Stop using Excel, PowerPoint and emails. И писать электронные письма вам тоже не потребуется. Все то, что у нас есть, позволяет отказаться от этих приложений одной известной компании, но не в этом суть, а именно в том, что это обеспечивает цифровую непрерывность процесса. So I will of course give examples, because you may not believe me, of course. It's difficult to get rid from those tools, of course. Конечно, это может быть шутка, что мы отказываемся от этих приложений. Конечно, нет. Мы их используем по жизни. Просто их процент применения сокращается. So no more Excel. Look, one of our customer, Excel spreadsheet, huge, Ну, cumbersome. в каждой шутке есть доля шутки. Вот, пожалуйста, например, прогноз погоды, который рассчитывается на сверхмощный ЭВМ. Так он выглядит в формате Excel. This solution was for managing engineering changes. And we replaced by this analytic solution, Change Intelligence. Этот пример касается управления изменениями. И вот чем мы его заменили? Довольно простой интерфейс, который помещается на одну страницу. So the information is accessible. You can have direct analytics dashboards, and it's fully integrated in the platform. Система доступна, к ней она интуитивно понятна, содержит все необходимые блоки практически на одной странице. The chartboards are dynamic. You can filter clicking the charts, and you refine your analysis dynamically. Можно ставить определенные фильтры для того, чтобы отображать именно ту информацию, которая вам требуется. And at any time, you can switch from your information to the collaborative environment. If you are manipulating a change, you switch to the change in Enovia. В любой момент времени можно переключиться на среду совместного использования, на Enovio или другую программную оболочку, которая у нас есть. Okay, it was my first example to kill Excel. This is what we have done in many customers to replace big Excel spreadsheets. Это мой первый пример того, как мы избавились от формата Excel. У многих наших заказчиков стоит такая система. Она позволяет им работать уже автономно. Here I'm presenting two apps which are dedicated for self-analytics in order to investigate. So you can build yourself the exact chart you need to communicate. Вы можете на основе имеющейся информации и фильтров составлять свои по запросу аналитические графики, то есть самоаналитикой заниматься. And then you publish, and all users can see the result. Ну и можно это обобщать. Все пользователи системы будут тоже высвечиваться на одной странице. Better than Excel also. And all analytics solutions need for such self-service capabilities. Удобнее, чем Excel, даже вот видно с первого взгляда, потому что информация наглядная, и есть функция самоаналитики. Okay, now let's see how we can kill PowerPoint. Теперь давайте посмотрим, как можно уйти от использования программы PowerPoint. In fact, those charts can be edited by the user, choosing another one from the library, and create the exact presentation he wants for the business review.
Пользователь может свободно варьировать теми или иными показателями, подгружать их из памяти и создавать любые варианты, которые ему нужно. Always latest information, so single source of truth, and also no possible modification like in Excel. Никаких возможных модификаций, как в формате Excel, то есть каких-то поправок там или корректировок нету, потому что используется последняя информация, самая свежая. Okay. Now, example for no more emails. Теперь давайте посмотрим, как можно уйти от электронных писем. Here we see analytic widget. Here we see Enovia collaborative task widget or lifecycle. You see that from analytics, you drag and drop and you can change the status of the object or create automatically a task with attachment. Слева у нас аналитическая информация, справа блок Enovia, в частности по техническому управлению жизненным циклом, по производству. И перетаскивая аналитические вкладки в правую часть, мы можем сразу же смотреть, что там у нас в блок-схеме меняется. This is interoperability of the dashboard. Это и есть взаимозаменяемость, о которой я говорил. Все данные мигрируют, они работают везде. And now, ladies and gentlemen, it's a joke, okay? We don't want to kill humans, of course, because still users are buying licenses. Ну, конечно, от человека нам никуда не уйти, хотя сейчас все пытаются говорить об искусственном интеллекте, но люди нам нужны, хотя бы, чтобы покупать нашу продукцию. But we want to show you how artificial intelligence can help, and we embed artificial intelligence capabilities within our portfolio. Но мы не отстаем от жизни, у нас тоже есть приложения в сфере искусственного интеллекта, и сейчас я вам их покажу. And here also I provide an example to transform a young engineer into a 60-year-old engineer with all the knowledge. На примере превращения молодого парня, выпускника института, в 60-летнего инженера, который обладает всей полнотой информации. Let's see the demonstration. It's based on field issues for product in operation. Смотрите, это реальный случай с реальной информацией эксплуатационного характера изделия, которое эксплуатируется. Oh, it's not running. Maybe we can. Может быть, давайте запустим с ноутбука, потому что не получается, Can you try to start this? чтобы показать демонстрацию. Thank you. In fact, those are issues. Support engineers are typing text. It doesn't matter if there is no video. Хорошо, давайте так попробуем. Значит, допустим, человек вводит информацию, инженер печатает что-то, вводит данные в систему. So, just text. And at the end, the system with semantic capabilities and deep learning analysis allows to recognize similar issues that occurred in the past. Вводится текст, но система на основе аналитической базы семантики Thank you. и так далее и тому подобное уже ищет параллели, которые были раньше, и увязывает этот текст с тем опытом, который уже наработан в ней. So here you see all similar issues with a similarity information. В правой части высвечивается колоночка тех случаев из жизни, да, которые уже были связаны вот с теми словами, которые вводятся сейчас. You can change the similarity threshold. Можно поменять, опять же, степень чувствительности, схожести вот этих прежних случаев с нынешней ситуацией. And then you can add or remove false positive or new issues within the cluster. Менять ложноположительные варианты, как-то их отфильтровывать, чтобы повысить достоверность. And then you investigate on this cluster and you see, for example, what are the recommendations based on the actions that were taken in the past on similar issues.
И система дает подсказки, чтобы не изобретать велосипед. Уже вот на основе этих фильтров она говорит, что вот лучше сделать так или вот так, чтобы, ну, это экономит и время, и средства. And again, you create a report of analysis, and then you can drag and drop into Enovia widget for creating a collection of objects. Можно сформировать отчет, который затем подгрузить в среду Enovia для дальнейшего использования. Okay? So, this was the examples. Now I will just describe quickly the portfolio. Это были конкретные примеры того, как работает система. А теперь позвольте мне показать вам в целом картину, из чего она состоит. So first of all, we have a portfolio for sourcing and standardization intelligence that allows to deduplicate the parts you are using in the company by analyzing similarities within your catalog. Первый уровень — это использование аналитики для стандартизации и получения информации о текущих изделиях, которые у вас есть. Это позволяет нам провести параллели между существующим оборудованием, которое у вас уже работает, посмотреть, что более эффективно, что нет. Then for analytics, we have a first set of application called product performance to optimize the weight, the cost, and soon CO2 emissions. Следующий блок — это бизнес-аналитика. Она состоит уже из 3 элементов. Первое — это эффективность работы оборудования, то есть весовые характеристики, равновесие, стоимость затрат. И скоро будет здесь еще 3-й элемент — количество углекислого газа, которое выбрасывается в атмосферу. Then solution for operational excellence, for process optimization, issue intelligence, change intelligence, based on the example I show, project intelligence, and self-analytics solution I just described too. Следующий блок — это эффективность производства, то есть параметры, которые касаются аналитики по проблемным вопросам, аналитики, связанной с заменой или с изменениями, проектной аналитики и далее так называемая самоаналитика или самообслуживание. Это 2 блока, которые в правой части. And then for improving customer experience for product in operation, we have asset excellence solution also that I just demonstrated. И 3-й момент — это удовлетворенность потребителя, то есть это тот инструментарий, который нам позволяет улучшить то, что есть сегодня. And the NetVibes portfolio for inside industry intelligence. Ну и какие-то секреты производства, которые у нас есть, то есть производственная аналитика — это жизненный опыт и все то, что уже в активе имеется. Basically, my presentation is finished. I want to thank you for translation because I know that it's not easy to understand. But if we have some time, maybe I can take some questions if you want. В принципе, у меня все. Надеюсь, вы более-менее поняли информацию, которую вам я донес с помощью перевода. Но если есть вопросы, пожалуйста, я бы ответил на вопросы из зала. А вот в каком... Вы... Yeah. But we know that after our meeting was finished, it will be in the internet, in PPT or PDF. Yeah. Yeah. Вы сказали, что вы ушли от... Have you killed PPT already, or you are still a little bit, like you said, a little bit Excel you have? Все-таки какой процент программ фирмы Microsoft вы используете, Excel и PowerPoint в вашей работе? Потому что я вижу, что здесь презентация у вас в вашей среде, все правильно, но кто-то из ваших товарищей выполняет еще по старинке, в интернете они тоже в старых формате. Вот поделитесь секретом. Of course, real life is always different from the dream. So it was more to show the direction and to explain with, I admit, some caricatural
examples. But we are getting less and less tools that we call point solution, because those tools kills digital continuity. Вы правы, жизнь не идеальна, и мы тоже где-то еще работаем, как привыкли, но идем в этом направлении, пытаемся все перенести на нашу платформу. Вот. Но почему еще стоит уходить от этих программных продуктов? Потому что они не способствуют развитию вот так называемой цифровой непрерывности, о которой я сказал. But as mentioned by Philippe during the first presentation, for our internal business at Dassault Systèmes, we use the platform, we use analytics, we use Enovia, we use all those widgets, and we are getting less and less emails, and we are getting less and less files. Ну, как мой коллега Филипп сказал вначале, мы все-таки максимально пытаемся переключиться на эту систему. Это наш внутренний портал, интранет. Мы его сейчас используем, это информационное табло, панель, приборную панель, и уходим вот от электронных сообщений, от всего такого. Thank you for your question. Хороший вопрос, спасибо. Yes? Thank you for the presentation. Okay. Quite informative, and I work in Excel and PowerPoint now, and I'd like to change it. Could you please answer approximately how much it takes, for example, to make cost-benefit analysis in platform if we already have all initial data there? Yeah. Скажите, как выполнять расчетно-стоимостной анализ, видимо, в программе, если есть вся первичная информация? As you mentioned, cost is a very difficult topic because the main difficulty is to gather the cost information from the different systems where it is calculated, like ERP and so on. Затраты и стоимость — это сложная тема, потому что приходится получать информацию из разных источников, систем управления предприятием и прочих. But if you have all this information, with our cost intelligence solution, we have the data model to aggregate this information and to do roll-up instantaneously. So you can calculate the price of a full airplane, of a full car, or of a full boat instantaneously. Но наша система позволяет нам, имея первоначальные данные из разных источников, все-таки сформировать эту единую оболочку и даже рассчитать полную стоимость путем, технологии roll-up. Можно посчитать стоимость целого самолета или даже автомобиля. And because we are using a specific technology which is based on an index, it's not database behind. There is an index, and this is why performance is very high. Почему эта система имеет довольно хорошую точность? Потому что мы используем коэффициенты. То есть они доказали свою правоту уже в жизни и позволяют составлять прогнозы с высокой степенью точности. But this is the only solution on the market to do this calculation with interoperability with 3D and also configuration management, because you can compare the cost of different configurations. Но это единственное решение на рынке, которое позволяет, среди прочего, считать различные виды вариативности системы, то есть конфигурации, потому что наши данные мигрируют, и вот эта вот взаимозаменяемость, совместное использование позволяет эту информацию использовать комплексно. This is what is demonstrated here. Maybe you can just Вот вернусь назад, как я это показывал на примере расчета кабины самолета. Here we see the cost. You will see here the two configuration, one coming from two different suppliers, and then those two configuration can be compared to see the best solution for cost. Мы сравниваем конфигурации, которые поступили от различных поставщиков, в данном случае от двух, и смотрим, как это отражается на стоимости. Okay, thank you. So you select two configuration
and you compare and you see the result. В одном окне мы видим плюсы и минусы, разницу в стоимости этих двух предложений. Okay? You're welcome. And no Excel. Oh. Other question? Еще вопросы? So what time is it? Is it time for next presentation? 4:35. Okay. Thank you very much for your attention. Thank you very much for translation. And if you have additional question, you can come back to me. Спасибо за внимание. Если у вас есть вопросы, всегда отвечу на них в индивидуальном порядке. Mm.